Я з вами, як завжди, у цій порі найкорисніша програма Час порад. І сьогодні ми з вами дізнаємося про те, як юні дніпряни вшановували пам'ять про загиблих воїнів із зони АТО. А у другій частині нашої програми ми поговоримо про жіночі секрети та дізнаємося, яка з частин жіночого обличчя потребує найретельнішого догляду. Осінь вже починається. Тож давайте зустрічати її на поготові. А ми вам у цьому залюбки допоможемо. Тож не перемикайте, попереду найцікавіше. У Дніпропетровську юні альпіністи підкорили вершини на згадку про загиблих воїнів у зоні АТО. Як це відбувалося і наскільки безпечно це було, дізнаємося прямо зараз, а допоможе нам у цьому наш гість. Знайомтесь. Олексій Гапонов, голова обласного осередку ВГО Дитячий Альпійський рух України та завідувач Туристського краєзнавчим відділом центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді Меридіан міста Кривий Ріг. Ух, такий титул великий. Тож моє вітання, пане Олексію. Приємно бачити вас у нашій студії. Тож розкажіть, будь ласка, взагалі, звідки виникла така ідея і як діти ставилися до походу та взагалі до патріотичного нахилу цього походу? Так вийшло, що цей поход виникли случайно і він був... Был... Уже мы такой поход проводим второй год. В зв'язку з тим, що год назад Когда упал самолет, в котором погибли много наших земляков, среди них был наш, можно сказать, участник, наш друг, uh -huh. участник наших движений Андрей Дмитренко. Uh -huh. И мы были, конечно, сильно шокированы, так как этот яркий, талантливый человек, спортсмен, музыкант, вот, который стрем... любил очень жизнь, ну, у нас так. В общем-то, покинул. Поэтому мы еще в прошлом году решили с, с, со всеми, в общем-то, желающими вот, покорить самые такие сложные вершины Карпат. И в этом году мы также организовались, собрали самых преданных участников, молодых, и пошли по вершинам Карпата, вернее, сказать, Закарпаття. Uh -huh. Это закарпатская подкова через Синевир. И, ну, в общем-то, испытали все тягости и лишения, которые могли, могут испытывать наши защитники на передовой. А что до юного века, на сколько юный век был участником похода? Поход был первой категорией сложности, а это сразу, поэтому в этой категории выдается первый взрослый разряд по спортивному пешеходному туризму. Мы, конечно, рисковали, и самому младшему участнику было 14 лет. Но у нас в детском альпийском движении это все-таки как семья, но это и педагогическая работа, связанная, так сказать, на то, чтобы из маленьких детей, с которыми мы работаем от 10 лет, Выросли достойные защитники, Родины, такие как Андрей. Естественно, мы помогали этим маленьким участникам: 14, 15, 16, 17. Ну и уже более старшие ребята. Нас было 10 человек. Угу. И поход, конечно, хоть был встречали Карпасские горы нас грозами. грозами. Вот. Погода не радовала, так? да. Местами Ми зустрічали градіни на землі. Угу. Ну вот Бог, ну, Бог в Карпатах хміло. більш прохолодний клімат, так? Так, він не горний. А щодо вершин, в нас мова йде саме про вершини. Які вершини ви підкорювали? І я так розумію, ви ставили на кожній з цих вершин прапор. Так. Це був прапор український чи ваша організація, чи обидва? Як, і, Як це відбувалося? Так, так. Ну розкажіть про це. Mm. Понимаете, это любой пешеходный поход в Карпатах связан с тем, что нужно самый кратчайший путь, как ни странно, лежит через вершину. Mm -hmm. вот. Это очень сложно. No, проход... Но на них еще требуется забраться да. как И я вспоминаю эти подъемы. Это, конечно, турецкий спуск, крутой подъем. И мы толпой с рюкзаком никак не рухнем на привал. Ну, это очень, конечно, тяжело. И, соответственно, маршрут вот так вот, если посмотреть схему картографическую, то он, в общем-то, так и как в этих стихотворениях. Резкий спуск, крутой подъем. И на каждый подъем заканчивался, конечно, вершина, которая, которая имела свои местные названия, Карпаты, гныло, Гемба, Влыки Верх, Стий. Ви якось відмічали їх на картах? Так, ми вели, в общем-то, у нас був так, план такий ага. картографічний, по якому ми чітко відмічали всі пункти прохождення, ночовки, навіть писали час нашого, mm -hmm. нашого обіду. Вот. Поэтому... А це були заплановані вершини, чи вийшли і, можливо, якісь вершини ви не очікували, що вони можуть там бути? Да. Так, ми були такі, які ми не знали. А як ви їх розпізнавали з допомогою карти, орієнтиру? Я просто не знаю, як ви там орієнтуєтеся у горах, коли нічого немає, крім скелі та дерев. Благодаря нашим технологіям, звісно. Угу. Тобто технології це важливо. Так. Давайте поговоримо про технології. Яке екіпірування у вас було? Що ви з собою брали? Для таких походів екіпіровка має бути, звісно, соответствуючи, як для альпійського. В общем-то любого похода. Карпаты, как я уже говорил, они могут зимой встречать зимней погодой среди лета, mm -hmm. могут порывы шквалы, град, розы или очень большая жара. Mm -hmm. и так и было. Наверное, знаю, что Гирша спекатши. Неизвестно, что ожидать. Холод. Mm -hmm. Поэтому снаряжение у нас было, конечно очень хорошая. И я бы хотел поблагодарить наш департамент семьи молоди и спорта, mm -hmm. который, в общем-то, это самое, ну, которые... Допомагав да. вам цьому. Тобто він допомог, допомагав вам саме цим обмандуруванням. Да, обладнання. Так, обладнання. Ну, без такого снаряження неможливо такі подорожі, неможливо стопроцентне забезпечення безпеки і здоров'я. Ну, це зберігання здоров'я, особливо для таких молодих учасників. Ну, я думаю, хто йде в перший раз такі походи, для нього снаряження, звісно, спати уютно, тепло. и не бояться никаких порывов ветров. Это так приятно. А стосовно вашей группы, в впервые там дети шли, или уже были такие, что ходили на первый раз? Нет, в этом, в этом, походе как раз были те, которые были не в первый раз. Uh -huh. хотя Хотя был категорийный, в основном участники принимали участие те, которые хотели в степенные походы, имели хоть какую-то подготовку. Но, конечно, они не ожидали насколько это будет впечатлительный, на самом деле, uh -huh. так сказать продолжительный поход А сколько дней длился ваш поход? Ну, сам поход продолжался 10 дней uh -huh. А сколько вершин вы подкорили? Их было 7 uh -huh. А какой это маршрут в километрах? Это 134 километра пешком Много uh -huh. да общий подъем и спуск, наверное, ну, считается по графику подъема и спуски, наверное, все-таки мы поднялись на высоту Эвереста. Ага. Угу. Вы молодцы, правда. А что до охарчевания. Чем вы там харчувалися? Адже дети, они же все таки потребуют э, да. больше частейшего Я и... думаю, что дети любят домашнее питание. И благодаря І учасникам, і моєму опиту. Угу. Ми готували меню по домашньому. Було... Цікаво, як це вас виходило у горах. Та... Це було обязательно борщ? Борщ? Да. На кострі? Да. О, це блюдо. А ще можливо якийсь сухий пайок у вас був з собою, чи що взагалі потрібно брати з собою, коли ти йдеш в похід у гори? Да, я зрозумів я ваш питання. Представьте себе, что это все, что потом превращается даже в классические украинские блюда в абсолютно в сухом виде: uh -huh. сухая картошка, сухая морковка, сухой лук, сухая капуста, все просушено. Uh -huh. вот сухарики. Это для того, чтобы оно не псывалось от воды, так я понимаю? Да, важность, чтобы не пользовалось. И соответственно этот вес превращается в пух, uh -huh. вот и у нас есть такая шутка, мы не берем лишнего, потому что килограмм на километр будет тонна. Так, а счет до речей и одягу? Что потребно одягать? Да, четкий список. Всегда, когда спрашивают родители, ибо детей мы в поход всегда готовим с родителями. Это угу. все-таки хоть и детско-альпийское движение, но за каждым ребенком стоят мамы, папы, бабушки, дедушки, которые волнуются. И за жизнь которых, конечно, мы отвечаем не только перед ними, но и перед и Богом. Угу. Поэтому это очень серьезный вопрос. И что касаемо снаряжения, то я счастлив, что у нас есть такие помощники в этом вопросе. Вот. А да, вот что касается одежды, я с родителями всегда говорю, а то ребенка как на Северный полюс. Должна быть не промокаема она обувь, особенно касаемо сейчас Карпат. Когда мы ходили в Крым, то там немножко была другая, другие горы, они по-другому смотрятся, они по-другому встречают. А Карпаты, они Суровые. любят, да, они любят, так сказать, смелых, ну, хоть кажется, может быть, кто-то из опытных будет улыбаться, на мои слова, но для детей это настоящее испытание. Mm -hmm. Да, обувь непромокаемая. Так и теплые штаны, брючки, желательно спортивного плана. Шорты, ну то есть и летние, и такая демисезонная одежда. Обязательно куртка, которая не промокает, но легкая и такая. Mm -hmm. вот. Головный убор. Ну, це нам пригодило всього кілька разів такі теплі вещі. А що до води? Ось мені здається, пити хочеться завжди в горах. Ви з собою носите багато води, як ви її носите? Чи можливо в кожного в рюкзаку є якийсь певний літраж води, який да. необхідно брати? Ми як-то з товаришами навіть сказали, мабуть, найблагодарніші люди, які получили пластиковые бутылки в пользование, это туристы. Потому что именно пластиковая посуда в данном случае, она есть разномерного литража, и если ребенку нужен запас, допустим, там, литр воды в течение перехода, то его можно по пол-литра по пол повесить для баланса с двух сторон рюкзака, mm -hmm. и это будет не тяжело. Ну, да. В принципе, по картографическому материалу мы если поход на маршрут нам неизвестен, то мы, естественно, консультируемся с местными МЧСниками и спасателями, уточняя, где находятся родники, источники воды, непересыхаемые реки. Поэтому, конечно, каждый день рассчитывается, чтобы не нести лишнего. Но с нами были сильные парни, которые так сказать, участвовали в, нашем, в наших так сказать, походах и мероприятиях. Ну, наверное, лет по десять. Uh -huh. и не несли максимум, который могут понести воду на всех. И вообще я вам скажу, что что касаемо разгрузки, то каждый несет индивидуально столько, сколько ему положено, а не сколько дать. Ага. Uh -huh. То есть необходимо само для себя самого, так? Сколько воды он выпьет да. сам и сколько, сколько его рост? Какой у него вес? Какие общие физические данные? Это какая-то формула специально, может быть вы рассматриваете? Может быть да, готовитесь к какому-то походу? специальные так? таблицы. Угу. Рост, вес, общие физические данные. И там, можно сказать, даже человек приседает, сжимается. Ну, как, как готовятся альпинисты, Меряется пульс, давление. Угу. Сразу видно, какой у человека будет состояние, реальная возможности. И, соответственно, так сказать, зорким глазом инструктора, я смотрю, у кого лишние. И, естественно, забираю тому, кому легче идти. Вот. Ну, кажется, в общем-то, авторитарно, но тогда всегда мы получаем положительный результат в походе. А давно вы занимаетесь этой справой? Давно вы маете зеркало око инструктора. Так вы а знаете, это можно поблагодарить Ларису Владимировну Ружицкую. Она заслуженный педагог Украины. Mm -hmm. В общем-то, фанат туризма. Она проживает в Тамаковке в нашей mm -hmm. области. И как-то она меня взяла в поход именно потому, что увидела, что у меня есть такой глаз. Вот и она, в общем-то, благодаря ей, в общем-то, я и стал инструктором под ее четким материнским руководством. Я ей очень благодарен. Ну и, соответственно, это случ... Но случилось очень давно. Это еще были 96-й год, вот, наверное. Ну, Хотя в первый раз я поход пошел с ребятами еще 91-м, и это были Карпаты. Mm -hmm. Это было осенние каникулы, и мы почему-то очень все хотели на Гайверл. Зашлись думки в группе, да. так? Но Карпаты были тогда очень суровые, дождливые, снежные, и мы, в общем-то, так сказать, понюхали пороху. А щодо до вашої організації, як давно вона існує та як можна потрапити до неї? Можливо, потрібно подавати якісь заявки, або побачити якісь повідомлення у соцмережах або є сайт, де вас можна знайти? Дитячий альпійський рух України, в общем-то, організували і придумали старі альпіністи. Ну, в общем-то, та порта, яку я, в общем-то, що старі, так та мастера. которые фактически заслуженные, они его создали этот, в общем-то, украинскую организацию. Они создали сначала Киевский, Сирийский, потом Закарпатский. и, соответственно, те, кто постоянно занимался туризмом, эта информация доходила. И еще в, 1900, в 1999 году я узнал, что есть такой детячий альпийский рубку. На тот момент я работал в нашем Днепропетровском бабушкинский центр по туризму кровения под руководством Елены Васильевны Осипенко. Я, кстати, ее очень благодарен тоже за, за тот опыт, за в общем, то направление моей трудовой деятельности, за ее советы, там как наши Днепропетровцы все-таки вложили в это и ну, любовь, и талант, так сказать, в развитии этого дела. Цікаво, у вас взагалі у долі виходить, багато людей допомагає вам, допомогло потрапити, щоб займатися цією справою. Наразі ви робите такі справи. Ну, дуже важливі на, зараз для нашої країни. А щодо е, походу mm -hmm. е, ходили Дніпро, дні, хлопці з Дніпра, так, я розумію? І лише хлопці, дівчат там не було, так? Ні, nee, якраз було 50 на 50. Ага, навіть так, То да. еще и девчата были. Да, было, и там. самые младшие как раз были девочки. Ого, 14 лет было Да. Ничего собі, как ее батьки відпустили, мне кажется, это очень ответственно. Ну, І перед, этим, перед этим у нас были это самое, небольшие степенные походы. Угу. Ну и так получилось, это ребята были на самом деле со всей нашей Uh -huh. Из как... и Днепропетровской да, области. Да, uh -huh. это был и Криворожский район, uh -huh. и вот Желтовозские, и Апостоловские Днепропетровцы. В общем, тут, так сказать, это сказать, вот однодумцы собрались, которые, в общем-то, поддержали эту самую идею uh -huh. посвятить этот поход нашим, в общем-то, живым и погибшим. Uh -huh. Вот, а как нас находят, ну, благодаря тем же ребятам, которые вот с 2001 года мы организовали наше через управление юстицией, и в общем-то нам юристы помогли, и наше областное управление тогда, семьи и спорту поддержало нашу деятельность. Все, кто за все эти десятилетия, уже 15 лет как будет, вот. Участвовали в наших мероприятиях, ребята очень ну, довольны оставались. Я не хотел бы на но всегда это было без травматизма и очень ответственно. Угу. Вот что такое туризм, это очень травматический спорт. Ну так. Вот и о том, что у нас -то, в общем-то, слава богу, <laughs> не было несчастных случаев, но это говорит о том, что как родители, дети и организаторы и все к этому делу серьезно относятся. Но инструкторы просили. так уж, это же вы же за детьми. Да, но, но я все знаем, что дети И даже там они наслухаются? Когда вы видите ну, вы такую высоту, наслухаете вас? Ну, смотри, соврем... ну, первый день для акклиматизации. Ну, и эти дети потом помогли, уже ставшим взрослыми, угу. они помогли нам создать сайт. Угу. Дарт Непар угу. вот, которые, в общем-то, сами они создали из со, со того, со того то графического материала, который был сделан всем, ну, детьми за все это время. Вот, это были, так сказать, внесена вся идея. Ну, то есть, сами придумали, сами создали, сами, в общем-то, поместили в интернет. И благодаря нашим ребятам, знакомым у нас очень много хороших знакомых угу. с Киева. поместили, в общем-то, на сервер, ну, помогает, например. А на razie скільки членів вашої організації нараховується? Ті, хто постійно приймал участь, більше 700 людей. Угу. Це в Україні чи в Дніпропетровську? В Дніпропетровській області. В Дніпропетровській області да. нічого собі. От, скільки це чоловіка заходів, я вам сказать не могу, там, ну. Угу. То есть это для этого надо нам надо выводить специальную таблицу и считать. Это будут, наверное, тысячи человек, людей. Ну, ну основных. Мы списке идем, конечно, это больше 700. Те, которые помнят, любят, знают, которые уже выросли, стали студентами, закончили учебу. Ведь, наверное, приводят своих детей уже. Ну, я, штатин... я еще не встречал, но буду ждать. <свят> ну, мне кажется, будет очень приятно это будет. А что до страхования? Вы же как-то страхуете всех тех, кто идет в похит, правильно? Это обязательные условия. Обязательные условия, по той причине напряженного боя бережет. Угу. Да, у нас сейчас есть такие вот компании, которые принимают страховки именно на время путешествия. Угу. Дни, количество людей. Вот. Обязательно страх. Тобто ви цю, цю частину берете на себе. Ось як проходить сам процес. Людина телефонує, наприклад, вам каже: Я хочу піти в похід разом з вами, так в Карпати, наприклад. І ви з нею, як зустрічаєтесь, які нюанси ви обговорюєте, що саме потрібно з собою мати? Як це відбувається? Цей процес, саме орх-момент. Ну алгоритм гріт простий. Ага. Вот. Так как наши есть контакты и информация то есть в соцсетях, mm -hmm. и, естественно, все, сказать, все это движется, процесс, есть, и когда узнают, и звонят, спрашивают, Естественно, наверное, узнают раньше о деятельности. Я думаю, что, так сказать, малая людская, что лучше. Вот так, срабанное радио. Да. Начинают спрашивать. Волнуются, конечно. И моя задача Сразу поставить перед ну, родителей и желающих пойти, идет серьезный разговор. Никто никого не выговаривает. Этого не надо делать, это, наверное, даже опаснее, чем вот, mm -hmm. сказать правду. Сказать там, что это будет такое-то, такие вот будут реальные условия, такие будут условия санитарии, вот. такие могут быть экстремальные моменты. Вот. Нужны таки, так список таких вещей, нужны, нужен список таких продуктов, такая миневка. Ну, то есть, все просто разлаживается по полочкам. Ну, то есть, вы говорите так, как я, ставите да. перед фактом, а людина уже делает сама выбор. Единственное, что мы не делаем все это без фанатизма. Если, конечно, нам погода не позволила, так как не позволила нашим коллегам, которые ходили одновременно с нами в Карпаты, их достала гроза и засыпала ага. снегом, то они, конечно, не, не смогли ну, пройти маршрут так, как хотели. Вон им повернулась, я сподеваюсь, на него все добро. Не, да, с ними хорошо, хорошо все. Вот. Просто они не сделали ту программу максимум, которую они хотели. Но нам программа максимум удалась. Если бы, конечно, был такой момент, например, мы перед Синевиром должны были спускаться, и тут впереди нас небо крутит, такие огромные черные кольца. Но я думаю, сейчас начнется смерть в Харах. Хотя, Ого. я думаю, таких вещей мало кто видел. Отраплялось это такая на вашем досвиде? какие-то такие экстремальные ситуации? Ну вот как раз хочу рассказать, ну и мы вот перед Синевиром, как раз перед спуском думаем, мы находимся на хребте, mm -hmm. и видим так, ух, нехорошо, и вот так вот бьет, это, видно, там пролетают крупные капли, и мы сразу ставим палатку каркасную, туда залазим, mm -hmm. От, мы открываем тормозок, говорим, ну что ж, Гроза-грозой, обед по расписанию. И начинаем спокойно, улыбающись, ждать грозу. Вот, уже, так сказать, кушать. И гроза прошла стороной. У компанії з їжею. Да, да. Так, і в коли ми спускали, к Віру, то світило сонце і огромні каплі, дожді, дождя ждя на, на смареках, і ми всі були мокрі від того, що пробирались по тропінках сквозь найперки, які блістили на солошки. Ну і на останок, пане Олексі, ваше звернення до оглядачів або можливо ваша якась корисна порада, чи можливо ваші плани на майбутнє, щоб наші оглядачі. также долучилися до ваших очень интересных и заходов. Я бы пожелал телезрителям здоровья, ибо здоровье самое главное в нашей жизни. Я бы хотел, чтобы они не боялись отпускать детей на эти, эти походы. Там они находят себя, они находят, ну, есть возможность подумать, помечтать, полюбоваться. Набраться силы здоровья. Все-таки это, в первую очередь, оздоровительные походы. Не спортивные, это для тех, кто уже, так сказать, готов идти дальше по ступенькам. А для наших юных альпийцев главное оздоровиться. Главное набраться здоровых эмоций, позитива, почувствовать себя ближе к природе, счастливее. И вот ближайшее лето закончилось сейчас. 1 сентября я хочу поздравить всех педагогов, коллег, так сказать, с завтрашним днем, с Днем Знаний, с началом учебного года. И на этот момент мы сейчас уйдем в четверть и будем учиться, будем готовить, ходить на тренировки, будем ходить на занятия в школу, будем учиться хорошо. И я это очень советую детям. Ведь знание сила. А когда придут ближайшие каникулы осенние, то я приглашаю всех посетить водопад, который находится в нашей области, на реке Каменка. Угу. Шикарное место для того, чтобы поставить на каникулах палаточный городок и просто послушать, как шумит речная вода. Дякую вам, пане Алексею. Мне аж сами захотелось піти до того водопада. Дякую вам за участь. Ви робите справді дуже гарні речі. Я впевнена, що у вас все вийде і що надалі ваша організація буде рости, рости, і ви дійсно побачите онуків дітей, яких ви вже виховали у своїй організації. Да, а ми з вами на цьому не прощаємося. І вже зараз будемо вчитися кататися на конях. Тож не перемикайте екстремальні поради саме для вас. Здравствуйте, если вы никогда не катались на лошади, то сегодня я вас научу этому. Все очень просто. Для того, чтобы научиться кататься на лошадях, для начала нам нужно научиться садиться. Перед тем, как сесть на лошадь, важно обратить внимание на подпругу. Подпруга ⁇ это вот этот вот ремешок. Она должна быть затянута, потому что если она будет попущена, седло упадет, и вы упадете вместе с ним. Для того, чтобы сесть на лошадь, нам нужно обязательно подойти с левой стороны, поставить левую ножку в стремя. Стой. Ну. Подпрыгнуть. И все. Ничего сложного в этом нету. Подбираем поводья. Для того, чтобы управлять лошадью, нужно выучить следующие движения. Для того, чтобы лошадь повернуть вправо, нам нужно потянуть за правый повод и попустить левый поводочек, и лошадь пойдет вправо. Для того, чтобы пойти влево, нам нужно потянуть левый повод и попустить правый повод, и лошадь пойдет влево. Для остановки лошади тянем оба повода на себя. Для того чтобы лошадь пошла, нужно выполнить посыл ногой. Нужно представить, что у лошади за бочок укусил комарик. Ее нужно почухать. Вот.